Многие музыканты и меломаны не любят, когда в зале кашляют зрители, а это бывает, увы, нередко. По данным исследований, во время концерта человек кашляет в среднем в 2 раза чаще, чем в обычной жизни. В театры ходят не только здоровые люди, но и слегка больные, в том числе и астматики. Да? А мы же любим, например, астматику, духи и туалетные воды – это все противопоказано. В том числе и пыль театральная тоже. Поэтому, когда астматик заходит в театр, вокруг столько ароматов, все же мы хотим подушиться, красиво выглядеть, начинаются чихи и кашли. Астматики начинают кашлять. И стандартный обыватель, который пришел, он думает, что вокруг все инфицированные. Туберкулезники там, или еще болеющие люди. К счастью, скорее всего, не так. Чаще всего это как раз кашляют астматики или люди, страдающие хроническими заболеваниями. Врачи советуют людям, страдающим от заболеваний дыхательных путей, перед концертом принимать меры профилактики, выпить антигистаминные препараты, назначенные врачом, попрыскать горло профилактическим аэрозолем, которые вам выписаны. Тогда комфортно будет в зале и вам, и всем зрителям. Можно взять с собой воду в небольшой бутылке, если у вас пересыхает горло в душном зале. Можно попить, смочить горло, но если это астматический приступ, это не помогает. Просто смочить горло, да. Другое дело, что не только астма может еще вызывать кашлевой рефлекс, масса других моментов еще. Но каждый человек, который идет в театр, и он знает, что он кашляет, он должен принять меры профилактики какие-то. Если, например, кашель может провоцироваться, например, рефлюксом, то есть гастроэзофагиальным, потому что это химические ожоги, это может вызывать подкашливание, это постоянное, что может раздражать окружающих. Здесь тоже можно принимать профилактические меры, как раз водичку попить, антацидные препараты принять. Тогда все пройдет более-менее спокойно.